двери новогодних и рождественских праздников органы Криворожска гарнизона полиции будут переведены на усиленный вариант несения службы. В каждом районном отделе будут созданы дополнительные следственные оперативные группы, которые будут усилены и следователями, и сотрудниками оперативных служб, сотрудниками дельничных офицеров полиции, которые будут нести службу в круглосуточном режиме по обслуживанию вызовов граждан и вызовов и информации, которые будут поступать на линии 102. Что касается непосредственно в самую ночь с 31 на 1, подготовлен расчет силы и средств, необходимых для обеспечения безопасности граждан в период проведения новогоднего праздника. На территории города размещены 17 елочных городков, которые будут взяты под физическую охрану, будут нести службу сотрудники патрульной полиции, будут нести службу согласованно с сотрудниками, с военнослужащими воинской части 3011, которые также в ночь с 22 часов до 6 утра будут обеспечивать правопорядок в период проведения встречи Нового года граждан нашего города. Хочу сказать, что синоптики обещают понижение температуры, снегопады, поэтому тоже пользуясь моментом, я обращусь к жителям нашего города на праздники, желательно не использовать там личный транспорт, потому что резкое похолодание могут послужить количеством ДТП. Желательно ограничить передвижение на автомобильном, на личном автомобиле. Есть общественный транспорт, такси, поэтому желательно воспользоваться услугами общественного транспорта.